Второй вопрос, как использовать? В принципе, в зависимости от функции, вы можете использовать или в плане декоративного. Это первое, легкое освещение. Второе, если вы хотите использовать его как обогреватель, то примерно такой камин обогревает площадь от 20 до 25 квадратных метров. И если... Такой камин, а каждый из этих каминов, любой электрический, рассчитан на 25 квадратных метров, на комнату большую. И если есть увлажнитель, естественно, вы можете и увлажнять с помощью этого воздух. У меня дома вот примерно такой камин, и на самом деле он обогревает большую комнату. Я еще хочу добавить, что этот камин имеет примерно такое же, я не знаю, какое-то слово сказать надо, физическое. Короче говоря, он может стоять с любыми приборами рядом, потому что он сам не нагревается. Поэтому в этом смысле он абсолютно безопасен. Если вы обогреваете комнату, такой камин употребляет примерно в 2-3 раза энергии больше, чем если он используется только в декоративных целях. Мы ничего не поняли, что он сейчас сказал. Энергии, Переводи. если включим его на обогрев, энергии в 2-2,5 раза больше, разумеется, будет расходоваться, чем если мы просто будем созерцать языки пламени. Да, кстати, у них у всех потрескивают дрова. Так кто хочет треск без обогрева, энергии потратит в 2 раза меньше. И последний вопрос. Как за этим камином ухаживать, особенно с функцией увлажнения? Любой такой прибор является дополнительным местом сбора пыли. И обрабатывать и протирать его надо обязательно, даже если он нагревается. И, конечно же, когда мы имеем вот парогенератор и емкость для воды, ее надо обязательно, рекомендуется хотя бы раз в месяц доставать, полностью промывать и прочищать, поскольку даже при том, что там температура высокая, микробы будут образовываться. Гигиена. Значит, воду, колбу промываем, все остальное протираем углещеткой. Все. Здорово жить.